Добрый день, меня зовут Катя. В этом ролике расскажу вам о керамическом электрочайнике Rollson модель RK1015CW. Его мощность 1500 Вт, объем 1 литр. У него закрытый нагревательный элемент, есть функция поддержания тепла, а также возможность выбора температуры 60, 80 или 100 градусов. Есть шкала уровня воды внутри, есть функция автоотключения, есть световой индикатор работы. Страна производства Китай, срок гарантии составляет 1 год. Спасибо.